Продолжаю читать стихи из своей книги «Бессрочно». Как будто в замкнутом пространстве на свет летят не мотыльки, а снег в неуловимом танце. Зима все ж серебрит виски, асфальт морщинится, полоски исчезнут в месиве дорог, и небосвод стыдливо плоский, и Бог, он на ветру продрог, и я один на белом свете. Молчит устало стылый двор, я жизнь почти что не заметил, но не закончил с нею спор о том, что на миру дороже для человека. Звонко ночь, снег растворится в тонкой коже. Я жить пока еще не прочь. Николаю Колычеву, мурманскому поэту. Не уходит, не уйти навеки. Если больно, вспомни, жизнь поймет, в никуда не утекает в реки. У поэта свой всегда полет. Не грусти, не плачь, конец, начало, за чертой не черная дыра. Жизнь вчера, похоже, не смолчала, но поют на севере ветра, и любовь не спит, она бессонна, никуда не денешься, она в глубине поэтовой бездонна и, как прежде, северу верна. В невесомости сомнений жму на осень, голосист ветер. Этот ветер гений, сохраняет желтый лист. Тот не падает, так странно, кто спаситель, не поймешь. Непрекаянность желанна, хоть он слаб и тонкокож. Безрассудство лету в пику, желтизна зиме на зло. А когда я в это вникну, на земле белым-бело. А листок ни стар, ни молод, как фонарика глазок. Мир наш надвое расколот, там пролог, тут эпилог. Не гляди на мир с укором, желтый лист не знак небес. Жизнь пока что жизни впору. Продолжается процесс.